Бог, Он говорит с тем, кто действительно хочет услышать, кто слушает, кто ищет и стремится услышать, иметь настоящее качественное общение с Ним. И как мы можем отворить дверь, или как мы отворяем двери? Я думаю, во-первых, надо подметить, что дверь нужно отворить Иисусу полностью. Не просто через окошко или через глазок двери посмотреть туда один раз в неделю, в воскресенье. Не просто выйти, может, в коридор, чтобы Иисуса попросить о разрешении какой-то проблемы и потом проводить Его с благодарностью. Но открыть дверь, чтобы Иисус, Он вошел и царствовал в моей жизни, в каждого из нашей жизни.